Привет, с вами я, Ариша Кобра, и сегодня я снимаю видео про своих животных. Так что ж тянуть, давайте начнем. Так, его зовут Джордж. Он очень любит бегать на вот этом колесе. Эй, Джордж! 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 Ты чё? Ты тоже любишь всех хомячков. Ставь лайк, если ты любишь хомячков. Да, я их обожаю. Я сама себе поставлю лайк, потому что я их люблю. Блин! Джордж, я тебя люблю. Выходи за меня замуж. Второй мой питомец паучок. Его зовут Джорик. Он такой черно-рыжий, то есть полосатенький такой. Тоже он няшка, я его обожаю. Я его иногда в руки беру, но покажу в другой раз, потому что он сейчас спит. Но сейчас я его могу показать. И не удивляйтесь, что у меня есть паук. По-моему, у всех есть. Вот он. Сейчас. Вот он, Жорик. Как поняли, вот он. Животное, вот мой кошак. Лысый, любимый кошак. Он вообще хомячку не против всегда, он с ним дружелюбен. Он его не ест. Вот. Вообще, вот моя киса. Как я вот говорила, он лысый, все такое. И это мой зайка. Рукопопый. Переходим к последнему животному. Это моя собака. Да, обожаю ее. Иди сюда, иди ко мне. Иди ко мне. Иди ко мне. Аф. Вот это моя собачка, моя любимая красивая зайка. Вот она небольшим ростиком. Это финпинчер, самая редкая порода в мире. Обожаю тебя. Если понравилось видео, если тебе понравились все мои животные, то не забудь поставить лайк, подписаться на мой канал и напиши комментарий, какие видео снять. Если тебе понравился хомячок, ставь лайк. Если понравилась собака, ставь лайк. Если понравился котик мой, ставь лайк. И если паучок, тоже ставь лайк. А с вами была Ариша Кобра. Всем спасибо за просмотр. Всем спасибо. Всем.